пожарные начали тушить его, но... Позвонил сосед и сказал, что снаряд попал к вам в этот флигель. Приезжайте сюда, потому что началось загорание. Но ну, мы на велосипеде сели приехали сюда. Здесь уже пожарники были, начали тушить одна машина, вторая машина, а перебросилась сюда на дом. Вот, начали тушить дом, потому что там уже ничего не спасешь, начали тушить дом. И тут снаряд падает в дом. Вот и все. Ничего не осталось с этого самого слили вообще. И тут, в принципе, ничего уже нет. Ни крыши, ни, ни, ни майна, ни добра, ничего нету. А это как бы уже примирились, мир грохнула. Я вылетела в коридор, начала уже задыхаться, ничего не видела уже это самое. И все, вышла в подъезд, там точно так было, ничего не видно. Ну, в подвале сидела, просидела до утра. Это не шутки. Хорошо, что жива. Второй день рождения будем отмечать. Это не, не, не смешно просто, что все окна повылетали. У меня негде даже быть. Мы не можем сказать, с чем это связано, что оно летело именно по миру. Может для того, чтобы спровоцировать нас настроение жителей, приподнять против нас. Может быть и такое. Потому что мы уже сейчас разговаривали с местными жителями, и все говорят: это от вас полетело, это нет. Это не оттуда, но по траектории все видно, что летело с той стороны.